Охрана труда – это система правовых, социально-экономических, организационно-технических, санитарно-гигиенических и лечебно-профилактических мероприятий и средств, направленных на сохранение жизни, здоровья и трудоспособности человека в процессе трудовой деятельности. Закон Украины об охране труда. Ответственность за вопросы обеспечения качественных условий работы лежит на работодателей. Работодатель обязан при приеме работника на работу в обязательном порядке ознакомить с условиями труда, средними факторами, которые могут встречаться во время работы, а также с льготами, которые предоставляются на весь процесс его участие в производственном процессе работник вправе требовать от работодателя создания условий для выполнения его работы, а также сам выполнять те требования, которые предъявляются к нему. Закон защищает человека на рабочем месте. Можно даже отказать работодателю выполнять задание, если оно связано с угрозой несчастного случая или риском получить травму. На этом акцентируют внимание специалисты фонда социального страхования от несчастных случаев на производстве и профзаболеваний. И добавляют работники просто обязаны знать свои права. Ведь это жизненно важно. Безопасность прежде всего. Первое, что должен помнить каждый работник любого предприятия, его ждут дома, целого и невредимого. Особенно это касается тех, кто трудится на производствах, связанных с высокой степенью риска. Это э, горные работы, горно-разведочные -э, работы, добыча полезных ископаемых, металлургическое производство, литейное производство, ну а также э, работы, связанные с веществами. Первого-второго класса. Ну, это особо ядовитые, особо вредные вещества. Еще 10 лет назад, отмечают в Госкомитете по промбезопасности и охране труда, на украинских производствах ежегодно травмировалось и гибло столько людей, сколько живет в среднестатистическом сельском районе. Законы и нормативы не успевали за экономическими реалиями. Сегодня, по наблюдениям специалистов, ситуация изменилась. Вопросы безопасности у собственников предприятий вышли на первый план. Сократилась статистика травматизма и смертельных случаев на производстве, хотя она по-прежнему выше, чем в Европе. Статистика говорит о том, что более 70, около 70 процентов несчастных случаев происходит по организационным причинам. Сюда входит и обучение специалистов, работников предприятий, обучение вопросам охраны труда. В основном, да, страдают в основном работники, которые имеют большой опыт работы. Они привыкли к тому, что они постоянно находятся под воздействием опасных факторов и уже не обращают внимания на что и направлены инструктажи, чтобы постоянно напоминать об этом. Ну, а вновь принятые работники, молодые работники именно, часто получают травмы из-за того, что они из-за незнания того, что им говорят. Вот. Ну, хотя в процессе инструктажей и обучения они все этот опыт свой накапливают и в дальнейшем уже стараются не попадать в такие ситуации. Но одних инструктажей мало. В этом уверены на самом большом промышленном предприятии Запорожской области – металлургическом комбинате «Запорожсталь». Считают, охрана труда – это целая философия, знать и понимать которую должны все сотрудники без исключения. Только тогда будет достигнута главная цель, которую ставят перед собой местные специалисты по охране труда. Производство не должно нести за собой никакого травматизма, должен быть нулевой травматизм. Вот эта цель нулевого травматизма. Это амбициозная цель, действительно очень сложно такого достичь. Для этого на предприятии изучают мировые наработки в вопросах охраны труда и применяют в условиях своего комбината. Сейчас здесь работает около 20 тысяч человек. Для обеспечения их безопасности на Запорожстале обратились к европейским стандартам и требованиям. В новом формате служба охраны труда заработала в 2007 году. И это тут же дало результат мы отработали без смертельного травматизма, мы отработали с самыми минимальными показателями производственного травматизма за всю историю комбината. Что и позволило и нашей профсоюзной организации занять первое место, и учитывая эти показатели, среди всех предприятий металлургических стран СНГ, и наш коллективный договор в этом же году был признан как один из лучших коллективных договоров и металлургической промышленности всей Украины. Это вот начало нашей работы в рамках интегрированной системы менеджмента, основанной на высших мировых стандартах, и мы каждый год развивали эти, эту, эту системность, развивали на тоже высших мировых достижениях. Для того, чтобы работники лучше ориентировались в вопросах охраны труда, на предприятии создали корпоративный сайт, где хранится вся профильная нормативно-правовая база. Руководители всех 107 структурных подразделений предприятия раз в неделю участвуют в селекторе, посвященном именно охране труда, и тесно сотрудничают с правкомом комбината. Ищут пути мотивации работников. У нас э, существует э, э, соревновательная система, система, которая раскладка подводит итоги по вопросам охраны труда по безопасности культуры с мотивацией пять групп цехов. По каждой группе мы выделяем лучшее структурное подразделение по вопросам охраны труда с денежные премии с вручением там диплома и денежные премии. Основательно подошли и к работе с молодежью. Проводят конкурсы на лучшую идею по охране труда. Ввели внештатный контроль со значками, как у шерифов, и клятвы следить за соблюдением всех требований безопасности. А еще поддерживают инициативу Госгорпромнадзора. Всеукраинскую творческую акцию «Охрана труда глазами детей», чтобы уже с малых лет воспитывать у поколения будущих работников понимание необходимости соблюдения правил безопасности как в быту, так и в трудовом процессе. Таким подходом солидарны и в Фонде социального страхования от несчастных случаев на производстве и профзаболеваний. Вся школьная программа она настроена на то, чтобы передать и сформировать у ребенка основные понятия, воспитать ребенка в плане требований общества. И одна из самых главных задач воспитания и обучения это защитить от воздействия опасных производственных факторов. У профсоюзных организаций схожая задача. По словам председателя Запорожского облсовета профсоюзов Виктора Сластена, вся их работа стоит на трех китах – создание рабочих мест, обеспечение работникам достойной зарплаты и безопасности труда. В профсоюзах обеспокоены. Если на крупных предприятиях, которые соблюдают все правила официального трудоустройства своих работников, к вопросам охраны труда относятся серьезно, то в небольших коммерческих структурах все наоборот. Причем критически наоборот. Малый бизнес, Практически ведь охраной труда никто не занимается. Полностью отсутствует контроль. Но ведь малый бизнес ⁇ это тоже строительство. А там же гибнут люди, смертельные случаи. Работодатель обязан создать нормальные условия труда. Это его задача. Если он не создает нормальных условий труда, Значит, он относится так, губит своих работников, травмирует их, делает их инвалидами. При этом, отмечают в фонде социального страхования, нередки случаи, когда работники, пострадавшие на производстве, остаются не у дел, так как работали без официального трудоустройства. И рассчитывать на компенсацию от государства им не приходится, в отличие от тех, кто подтверждает свое право на выплаты записью в трудовой книжке. Таким работникам, если с ними произошел несчастный случай или вследствие трудовой деятельности они получили проб заболевания, по закону положена финансовая поддержка. Задачи фонда прописаны четко в законе. Это первое возмещение утраченной заработной платы, это реабилитация, восстановление здоровья наемного работника, пострадавшего на производстве. Фонд и его возможности, и цели социального страхования реализуются только для тех лиц, которые работают на условиях трудового договора-контракта. Правда, кроме этого, у работника есть другая возможность социально защитить себя. Он может сделать это самостоятельно, добровольно застраховавшись. Он тоже должен подойти в фонд социального страхования, провести социальное страхование в фонде, оформить документы и дальше спокойно выполнять свои работы. Вот, заниматься своим видом деятельности и он будет тоже защищен, но он это должен сделать. Ему за ним гоняться. Э, в государстве никто не будет. Каждый должен знать свои и права, и обязанности. Страховой взнос ⁇ это э, в зависимости от степени риска деятельности предприятия. Они дифференцированы, то есть в зависимости от... Э, опасности возникновения событий, о которых мы говорим, несчастные случаи про заболевания. Классы риска на сегодня их 67. И соответствующим образом разделены страховые тарифы и, естественно, осуществляется начисление страховых взносов. Но каким бы по счету ни стал очередной несчастный случай, специалисты фонда советуют о нем не молчать как самим работникам, так и работодателям. Первым, чтобы получить все полагающиеся выплаты, вторым, чтобы не получить проблемы. Мы получаем заработную плату, да, и в расчеточке у нас что, начисление и удержание, что там идет, страховой взнос. Но страховой взнос у человека удерживается в пенсионный фонд, временную трудоспособность и занятость. Дальше налог подоходный, да, профсоюзный, ну, еще какие-то могут быть удержания, если они существуют. То есть это основные в обязательном порядке. фонд страхования от несчастных случаев удержаний из доходов работника не осуществляются. Разъяснить все тонкости социального страхования специалисты фонда могут в любом из его отделений. Впрочем, могут не только это. Кроме обеспечения страховых выплат, в их задачу входит профилактика травматизма и профзаболеваний на предприятиях. Наши специалисты, то есть страховые эксперты, проводят регулярную работу по участию в обучении специалистов, работников по охране труда предприятий, профилактике несчастных случаев непосредственно на предприятиях, в оказании консультации как работникам предприятий, так и руководителей предприятий. Особенно это касается предприятий среднего и малого бизнеса. Обучение – это одно из важнейших средств, которое может помочь именно в вопросах снижения травматизма на предприятии. И особенно важно это для предприятий промышленного направления, то есть металлургии, машиностроения и строительства. Как и наиболее травмоопасные предприятия, на которых работают и статистика показывает наиболее, Количество несчастных случаев. Но каким бы по счету ни стал очередной несчастный случай, специалисты фонда советуют о нем не молчать ни самим работникам, ни работодателям. Первым, чтобы получить все полагающиеся выплаты, вторым, чтобы не получить проблемы. Начинают административные воздействия. Сюда подключается и фонд, и госнадзор, и прокуратура. И воздействуют на работодателя за скрытие того, что скрыли несчастные случаи. Вот. Но есть другой вариант, когда идут на сговор работодатель и наемный работник. Разные причины бывают этого сговора. Работодатель говорит, давай не будем. Наемный работник соглашается, что не будем оформлять. Ему какие-то там предоставляют льготы, услуги, денежные компенсации. А потом проходит время. И как шило в мешке не скроешь, так точно и это явление невозможно скрыть. Это, в общем-то, ведет к тому, что начинаются судебные тяжбы, начинается раскрытие, и все равно человеку мы возмещаем те затраты и те э, моральные э, убытки, которые он понес. Возмещается фондом социального и все же в фонде хотят как можно реже расследовать несчастные случаи, а в идеале не делать этого вовсе. Ведь это означало бы только одно, что в стране появилось такое явление, как культура охраны труда, а работники перестали бы калечиться и гибнуть на производствах. Но пока это только мечты, а значит во главу угла нужно ставить проблемы промышленной безопасности и охраны труда на предприятиях. Ведь все это жизненно важно.